Дорогие друзья, у нас паровая бомба. Вот это пробочка из пробкового дерева, это бутылочка из-под тундры, и там немножечко водички байкальской. Укладываем и ждем, что с ней будет. Вода должна вскипеть, и тогда будет... Тогда что-то будет. А вот что, сейчас увидим. Стекло нагревается, вода вскипает внутри. Но то ли воды не хватает, то ли что. Так, понятно. Вот, вода выкипает из-под пробки, видите? Струя пара вырывается, но бутылка осталась целой. Зато как медленно из нее вырывается пар. Ну, прямо так, что ли, благочинно. Прям как тосол выкипает в пробку из радиатора. И, похоже, скоро выкипит. Спасибо всем за внимание, спасибо за просмотр, ставьте лайки, пишите комментарии. А если очень понравился этот сюжет, посмотрели сами, передайте другим. Пар еще выкипает, водица еще не выкипела. До новых встреч!